2 февраля. Победа в Сталинградской битве. Курган. Скульптура матери отчизны. Тишина. И как в немом и черно-белом старом фильме печален шаг потомков. Сердце и душа. Здесь не чканят шаг, здесь все открыто. Идут и ветераны, деды, и отцы, и преклоняются к фамилиям убитых. За жизнь, что после, матери, сыны, звенят медали, алые гвоздики на мрамор памяти от всех живых. И русское, извечное, простите, на склоне, в храме всех святых, минута длится, слезы верить, и жизнь, как покаяние длина, а подвиг ваш, конечно, не измерить, все потому, что Родина одна. Вспыхнула алая зорька, травы склонились у ног. Ах, как тревожно и горько пахнет степной полынок. Тихое время заката в Волгу спустило крыло. Ах, ребята, ребята, сколько вас здесь полегло. Как вы все молоды были, как вам пришлось воевать. Вот мы о вас не забыли, как нам о вас забывать. Вот мы берем, как когда-то, горсть сталинградской земли. Мы победили, ребята, мы до Берлина дошли. Снова вечерняя зорька красит огнем тополя. Снова тревожно и горько пахнет родная земля. Снова сурово и свято юные бьются сердца. Ах вы, ребята, ребята, нету жизни конца.